Не успел вчера быть, вот, потому что суда освободился, когда вы отсюда уже уходили. До тех пор меня там учились держали. И ситуация следующая, у меня вопрос. Что-то изменилось? Потому что сегодня распорядок такой, официально сейчас отделилась секретарь министрации, что в 11 часов у Мартиньянова э, заступника собирается э, рабочая группа, та, которую вы члены узнаете, да. Вот. Потом час дня собирается расширенная комиссии две коммунальные правовая с учетом рабочей группы для того, чтобы на сессию вырабатывать проект решения, да, чтобы завтра не ля, а то поля, а что-то было приготовлено. Вопрос возникает пока один. Для нас, для комиссии, ну для меня лично, я сам инициативно поднялся для себя, я хочу понять, ваша позиция, она изменилась или нет? Позиция была заявлена от всех людей следующие потому что протоколы читали, позавчера прочее, когда это было совещание. Ну, то знаменитое, где хлопнули двери, да? И там было сказано о том, что люди предложили что? Люди хотят по закону, то есть бесплатно, свою пропозицию дали, и люди предложили частично, как бы, ну, это количество никто не знает, потому что никто это не считал, потому что, кто-то готов купить за свой счет, это лечили, но при условии того, что он будет установлен, соответственно, бесплатно, с выдачей соответствующих документов. Других позиций не прозвучало. Ни один из домов, какой СББ, или дом, который взят на э, управление, Крымичные компании, ни один из домов не дал пропозицию э, с просьбой установить ему вот этот домовой облик, э, ну, лечить, да? Поэтому я хочу спросить у вас, потому что, кому собираться, что понимаете сами, и у вас всех есть свои заботы и прочее. Остается ли новые за какие-то изменения произошли, может быть, что-то изменилось. Нет. Нет, нет. <говорит> нет я вас ни за что. Не я хочу для себя. Я хочу. Нет, понимаете, просто единственный вопрос это в том, что то, что было заявлено, оно заявно сказано. Да, да. У вас что-то изменилось? Если <говорит> да, скажите Проверку. что. Если нет, тогда для нас, как для рабочей группы... Понимание остается следующее. Я сейчас объясню, я хочу мне поняли. То, что разночков нету и не будет, и этих нету пока тоже не будет. Было заявлено сначала 6 тысяч, потом заявлено 5 тысяч необходимости установить этих счетчиков на квартиру, имеется в эту квартиру. Понятно, что это уже 5 тысяч человек. Но мы хотя бы берем усредненно счетчик и два человека. Это уже 10 тысяч человек. Это люди, которые втянуты в эту ситуацию. Ну тут же нету 10 тысяч человек, правильно, да? Но мы говорим о том, что тут никто не собирается, вот давайте 10 Я просто такой риторический вопрос. А население Ахтырки сколько? То есть это вопрос, который, он действительно серьезный стоит. Это действительно от того, и то, что 10 тысяч человек, допустим, образно представляете и вы в том числе, а основа-то те жители, которые коснулась вчера, вот эта ситуация здесь, те, которые знают об этом, то есть для нас нужно понимание, что мы должны отставить или что представлять. Протокол своего дома я сдал. Вот. Он находится через в Сергея в серии Ивановича, как было предложено, через, этот самый, через управляющую компанию Сирии. Так как мы туда относимся, мы сдали. Я его озвучивал, официально, я его озвучил, прочитал. Я так понимаю, что вероятнее всего необходимо для того, чтобы было ровно ну, наверное, как-то всем это систематизировать, чтобы это не защищал каждый человек, потому что у каждого ОНБВ и у каждого дома нет юристов, нет денег, чтобы их нанимать. Давайте там просто какой-то э, протокол дома, да, как бы вот эту часть, которая, за которую все голосуют, давайте я возьмем какую-то за основу, и тогда у рабочей руки будут основания о чем-то говорить. Потому что каждый писал протокол, как он сам хотел, как он имел возможность его написать. Поэтому, или давайте мы что-то приведем к знаменателю. Да, Юр. Нет. Там у Сибалаковые спела Хай ставит индивидуальный счетчик. А потом на да, хай они ставят хоть 20 своих. Нет, я скажу дальше, а, я по, закону, старию, я а по закону Хай нам поставит. Нет, смотрите, я же только что об этом сказал. А потом они а, хоть Юрий Михайлович, Пусть. Смотри, ситуация простая. Я говорю то, что я предложил. На ковид на заседании в тот раз, когда две восьмого, да? Нет, нет, 11, нет. 11-го, 11-й Я лично предложил и сказал, пожалуйста, ставьте. Только домовой счетчик. Ну я взял на себя этот счет за свой дом я могу сказать, ставьте, только, и Алексей потом ушел опять с заседания. Только ставьте на свою территорию, да, вот на ту черную трубу, которая есть ваша. А там, где линия разграничения и сеть дома куда они надо ставить. Они не хотят. Они хотят залезть на эту сеть. Я не знаю, там техническую и прочую сторону. Можно я я ради Бога. Я просто задал тот ну, вопрос, который мне нужно было от вас понять. На я ради тут не буду Я слышал выступление. Я слышал все. Я все Сам министр сказал, что никаких грошей Люди не довжні виділяти на щочки. Гроші виділи в началі року для того, щоб кожному індивідуально поставити Я Я я Я вас це знаю. Не, не чули не нічого. Я не знаю, що сказали, що ніяких загальних лічильників не ставити про те, що робиться в пірці. Взагалі ніхто нічого не знає. А тільки саме перше місто. Де взялися за нас не на законних правах. За це він сказав є стаття, по якій три роки лічення свободи світить тим, хто це нарушить. І ні на які загальні лічильники, ні на які ніхто не може залишатися. Гроші державою проплачені в началі року, і до кінця 2018-го кожній квартирі повинен бути річений. на вопросы, но ни ни на яки поступки, ни и ради, ни горбазу, не сгоджуйтесь ни на яки загадки лечения. Даже в том случае, Существует. если они нам поставлять индивидуальные, но загадного лечения по надому, ставить они не имеют права. А потом уже не нужен. Простите, я хочу сказать, дело в том, что вот надо вот то, что вы сказали, надо было вчера сразу попросить этого человека, чтобы но, он дал действие. На... Послушайте, то я прошу прощения. А давайте и, мы, мы уже Соседи вы проходили вами палинте, давайте я, я скажу. Как соседки, не как такого-то человека, как человеку знакомого. Я вам объясняю. Но я за. И вы знаете мою позицию. Зачем меня выговаривать. Я вам сказать только одно, что на следующий день вот надо было этого человека сразу попросить. У нас такая ситуация сложилась. Вы нам сказали, мы вас услышали. Выдайте, пожалуйста, нам сюда, на такой-то адрес вот это вот в срочном порядке, вот это вот. Когда документ... Мартин, нет, секунду. Вот то, что вы задали, пусть он то, что он сказал, выложите Физы. в углу, да? Чтобы это был документ. Потому что когда ты берешь документ, ты его предъявляешь. А когда я рассказываю, как подъем-переворот он делается, это оно, это переплатит. Так не бывает. Каждый Найдите, что я Ну ви подумайте про ту версту населення, яка не платить за допомогу. чому стало питання? Коли була положена рада, нас депутатів умовляли, обговорювали, моляли, ну, не знаю, як називати, Так, предлагати, скажімо так, да. да. щоб е, розділити на 30% по 30% всі. Тобто людина купується на газовій речення, 30% там йде підключення, і підпуск якийсь пробний гаджування за рахунок Горгазу. І 30% ви були виділити з місцевого бюджету кошти на. На проєкт на проект для цих. Ми тоді стали додали питання, хорошо, 30% цих людей, які можуть купити лічильники. Лічинник коштував подібну по словам 800 гривень тисячу на сьогоднішній день за так само. Ну, вони всі до речі, щоб знати. Це один коштів. 269 тисяч гривень пенсіонерів. Получиться, що частина людей купить, а частина людей не зможе купити. І влада утра руки і скаже, що ми допомогли людям поділили кошти. А саме не платежоспроможне, саме не захищена весна населення, отець залишиться боргу. Тому, як кажу, він підявний переповнути, якщо ви навіть спроможні, хочете купити собі цей щотик, прийдуть ставити в газовики. Скажіть, поставте мені оцей щотик. Або два. Хочете свій, забирайте, його, якщо ви хочете купити щоти. Ну, ніякої, да, ніякої пропозиції не вдавайте, щоб ви людина що за свій рахунок буде купувати. Визначено, що з 11-го року заложено в е, тариф газу, платимо тих, у кого є щочки, тих, у кого немає щочки, ми всі платимо по при ціні. Для тих людей, щоб їм встановити щочки за цю е, суму, за ці кошти, які заложені в тарифі. З 11 року, Це в 10 році, кладена постанова, там чи є, я знаю, називається, документи. І оце вже 5 років здійснюється збирання коштів, тому кошти виділені на ці ж відчини. Це питання та хіриториста. Якщо буде поставлені відвідування, хай вони його ставлять на мій. Вони його не поставлять. вже. Він не потрібен. Ми їм зразу сказали, ми спождали таке питання, що давайте так, ставимо щочки, а тоді хай старе стареться. А якщо опиняється, а для чого їм тоді нужен? Для чого нам цей час графік насовуєте, підписати?

ни представитель дома, ни руководителю СББ, вы не должны подписывать документа, в котором есть слово отказывать. Да. Ни в коем случае. Ни отдельная квартира вас могут кого-то развести. Предупредите своих жильцов. Этого быть не должно. Как только в вашем доме, несмотря на вот какое-то единое мнение, написано один жилет, что я отказываюсь, а он же не получает по отдельной трубе, вы меня понимаете, да? То есть там казуистика такая будет, что нам нужно будет сходить всем с ума, пытаться потом помочь тому дому или тому человеку, которого, ну, просто как скажем, развели извините видите, за дорогу, ну так называется. Человек не понимает. Я вам скажу больше того. Я что тоже как ну, закон это одно мы знаем, да. По закону положено. И э, здесь, 8 числа, я давно спрашивал, эту юристку, которую представлял. Я спрашиваю, вы будете исполнять закон, который, э, статью 6 закона про вот это, как вы сейчас про их обяза, обяза, обязанность, да вот и забыл Она говорит, нет, мы исполнять не будет. Я говорю, дайте мне, пожалуйста, это письменно, я вам не дам. Но если ты действуешь по закону, если ты представляешь вас умываться, ты приехала сюда, за наше же деньги она приехала, потому что бензин потратить туда-обратно, да, это в любом случае наши с вами деньги. Поживачил. Она приехала, и я закон исполнять не буду. Но это, блин, как это называется? Второй вопрос. Так, когда этот вопрос был задан мною 11 числа, но она уже не так они себя вели, потому что они видят как позицию людей, то есть вашу позицию, и они уже себя не так зубало в один, то не было. Ну, в принципе, возможности они потом себе нашли, раз не получилось здесь с нами, с вами, тогда вышло то, что вышло вчера с утра. Но э, есть как бы другой вопрос еще, есть нестыковка. Потому что есть 620 да, после 18 го постанова, которая то-то, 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 но она это что руководство этими документами, вот эти позиции, должно э, руководствоваться с положением. Постанова кабины, да, руководство с положением. А когда мы залазим в тюрьмасовое положение, там написано. Первый или второй пункт, я уж не помню сейчас точно, просто надо документы взять руки и читать. Там написано, что споживачи д д д д д и там написано всего лишь два слова на вот такую постановку, всего лишь крим на селене. Да? Вот мы понимаем. А население то кто? То мы есть и мы. То получается, что это слово положено, на яким они кажут, что требует его выполнить. Вот. И оно кажется, как я понимаю, это заводы, фабрики, из предприятий, предприятий юридические особы и из шедевр то они будут должны. И там указано. Кроме населения. Как читать? Это надо еще раз это наряжать упаковку. Вестись нельзя, потому что мы реально вот всех этих законы мы их не прочитаем. Да? На следующий день мы должны руководствоваться главным э -э критерием. критерием, главным документом это закон. В Законе написано обязательство. Э, тех, кто э, осуществляет распределение газа на данной территории, они должны за свои деньги установить квартирный счетчик. Точка. За те тарифы, какие вы платите? Не, Нет, не тарифы, эти деньги вы уплатили. Да, еще одно, кстати, хорошо напомнили. Значит, э, Анна когда девушку спросили, а будут ли возвращены деньги у тех или тем людям, которые уже поставили счетчик? Нет, мы будем с них продолжать дальше брать по 5%. Да, ребята, давайте, что как-то тоже тут... Я не вижу людей, которые не понимают. Я понимаю, что я вижу людей, которые не всегда это готовы где-то доказывать и где-то драться. Да? Поэтому я для себя тоже хочу понять, потому что сидя там, вот там уже когда сели, там другой разговор уже идет, он идет предметно по закону и в соответствии с вашим пожеланием. Но вы дали но ну, сам удивился, когда я читал свой протокол, и там была написана его пропозиция по факту установки Буденкова. Как это я дал? Ну, там же написано. В протоколе, который за восьмое число там написано. И второй момент там написано о том, что э, и дайте вы свою пропозицию, но тики, ну, я она не инша, а вот тики на канале вымолчанного законодательства. Но все ее дали пропозицию опять не получается, не сходится там пазлы. Поэтому податься придется сегодня еще долго, я так понимаю. В один часов будет заседание у Мартиньяна, я заканчиваю правду, просто скажу. В один часов наша комиссия должна прийти, рабочая группа, заступник, у которой есть головой комиссии, рабочие к Мартиньянову. После этого в час дня официально собирается правовая комиссия и коммунальная комиссия, на которой мы должны что-то там защитить. У меня есть один единственный вопрос. Я на сегодняшний день, вот вы были вчера здесь, да? И, ой, извини, я один вопрос задам, мне больше пока не надо. Вот смотрите, я просмотрел видео, я просмотрел видео вчера, оно в интернете есть, оно доступно для всех. Там голова э, сказал о том, что я пишу сейчас распоряжение, да, по поводу неочередной сессии. Но я из того материала, который я посмотрел, там нету ничего, что говорит, какая тема сочинения как называется сессия. Что должна сессия рассмотреть? Сессия не имеет полномочий трактовать, рассматривать законы. Вы это прекрасно понимаете. Что будет рассматривать сессия? Я не понимаю. То есть вот вчера здесь все были, и Какая тема? Вот что подписал Алексей? Я не понимаю. Я не понял. Я хочу... Сегодня я просто... Наложение монополии на что... Нет, это пропозиция. Юрий Михайлович, секундочку. Это пропозиция депутата Макарова. Это не более того. Но Алексей подписывает не пропозицию он подписывает неочередную сессию с определенным пониманием, что туда. И поэтому мы сейчас должны по ходу готовить сидеть эти комиссии, рабочая группа, должны готовить какие-то проекты решения, не зная тему сочинения. Вы же давайте мы соображать будем. Как напишешь сочинение, не знаешь, кем бы Ну рассказать я могу тоже. Смотри, сочинение. Давайте, соседу сказать. Я ты пришел. Ну а мы уже не на эмоциях давайте. Ну конечно. Вас не, мы... там не на эмоциях. И тема и эту тему мы должны задать мы. Тем. Тема. Тема такая. Наш дуже шановный уряд патриотичный по подписал меморандум, статью меморандума, в котором обязуется на 1 июня 18 -го года поставить э, приводы приводный облик. Это закон. Да. Но надо поставить 5,5 миллионов. Что? И они не успевают. они не успевают. И они решили поставить загальный счетчик. Но они говорят, они не успевают. Вот и задание. Нет, это, условно. я, это все по Значит, 11 числа, просто что это вот надо пульсар, надо попросить <с пульсар, надо купить, значит, надо купить эти 50 гривен заплатить, взять вот то видео, которое было снято 11 числа, и честно его запустить. Люди, смотрите, я просил тогда этого парня, этого Саши, чтобы он запустил это все Потому что люди должны понимать, что вообще происходит. Поэтому эти вопросы, Юлька, они тогда еще 11-го поднялись все. 3 числа вот это большое собрание, оно решило тогда, все спокойные были, и говорили о том, что давайте вот мы обратимся. Ну вот обратился Алексей, да вот прошло полтора месяца, что произошло? Ничего. Если э, я, как сказал, лично мои слова там же на записи, они есть что, какие у меня претензии к газовщикам? У меня лично их нет. Это просто коммерсанты, которые хотят заработать деньги. Все. <сёк> это нормальное явление. Они для этого создавали свое предприятие. Мы а чем за что мы должны косить? Ну давайте так, по-любости по говорите, это нормально. Вы ищете на базаре дешевле, ну там сколько сердце доплачивает, да, но ну, все равно. Но другой вопрос, что у нас есть э, наш гарант, да, вести голова, который должен эти вопросы как раз и регулировать. И об этом я написал, почему мы прописали в своем протоколе от дома о том, что в соответствии с частью 4 статьи 38 про закону про миссиевое соревнование, вот я объявил и сказал, что все это знают, но они знают законы свои, что только у меського головы на сегодняшний день есть полноважение. Труд и к на данном месте крутится вот, вот ситуацию, которая наступила. Потому что только он имеет полномочия взвернуться в установленной процедуре и порядкам, если сужаются права человека. На сегодняшний день на этой территории больше ни кого нет. На сегодняшний день статья 22 Конституции говорит о том, что нельзя принимать решения, которые сужают права гражданина Украины. Есть такое? Есть. Никто не знает, читайте. 22 статья. И мало того, вот эта статья 38, которую я говорю, не допускается нарушение прав громады, которые регулируют все вопросы. Вот с этим же мы и пришли, и это спрашиваем с 3 октября. Но ответа нет. И, конечно, то, что произошло, получается, ну, извините, скажу по хотя камеры неудобно вроде бы. Ну, я это знаю, как на улице, это как кидало, да? Вот сидели депутаты, сидели сотрудники Минской Рады. Но приняли какое-то решение. Приняли решение, что сегодня, на сегодня, у нас есть этот протокол, который отправлен э, рабочей группой на ФАС Он подписан в том числе и э, Мартиньянов, и э, э, Зоя Александра Банье, она юрист. Вот то, что мы приняли, мы попросили, чтобы на среду те вопросы, которые мы юридически в том числе перечислили, я вчера не поленился, Анатолий Маркович, как ты сказал, там, погуглить, я погуглил, там нашел, да, действительно, Запорожье этому дали отбой. Это есть такое дело, что незаконно и прочее, прочее. Но давайте говорить за открытие. То есть у нас вот здесь конкретная ситуация, но на нее пока никто ответа официально не дает. В принципе, я вас ни за что не уговариваю, я вас спросил, остались ли на прежних позициях, для того, чтобы сейчас в заседании комиссии мы могли спокойно дальше продолжать. А, тебя, попрошу, вот если вы можете опять же туда позвонить, чтобы вы тут не на пальцах рассказывали. У нас есть для этого депутатский корпус, мы дали бумаги, пожалуйста, мы выбираем депутаты. Значит, послушайте, будь ласка, тебя. Соседка моя дорогая, не, не надо ли, бить. Бить. Дело утопающих, вот дело самих вот утопающих. Раз вы вчера беседовали, вам сейчас карты мы в руки. Позвоните пошли. человеку, вот прошу а вас, послушайте. Вы вчера беседовали, вы нам беседовали, правильно вчера беседовали, вы людей и вы все беседовали, вы вчера беседовали, вы вчера беседовали, вы на наш депутатский корпус. Нам, Значит, я хочу подсказать просто, ваше дело, можно взять еще три года, да, ответа. На следующий день по звонку. Статья 19 закона про публичную информацию. Вы имеете право вернуться по одному складу, по телефону, по факту, электронной почте, устно какого-то. Вы имеете на это право. Вы сейчас ему звоните и просите. Дайте, пожалуйста, то-то, то-то, то-то тот, тот, на такой-то Все, чтобы она сегодня. Все. Ничего не надо больше делать? Вам? Да, человек. Ну даю серьезный... Для чего у нас не будут, подождите, депутат вам не обязан сидеть возле вашей квартиры охранять вашу квартиру? Кажется, Давайте начнем. У нас мы спор ни о чем. Тут, Зачем вы поднимаете сейчас скандал? Зачем? У нас что, с вами разные точки зрения? Вы хотите, чтобы вот эту работу сделал депутат, да? Ну, да, получимся. мы помощи. Мы не заставляем, мы же... Поручите депутату за вас сделать то, что вам нужно. Вот поэтому я и спросил вас, вам задал вопрос. С чем нам идти на заседание? Есть разные мнения? Давайте как-то так. Если кто-то хочет, чтобы шел депутат этим заниматься, пожалуйста, нет, обратитесь, есть телефон и прочее, обращайтесь. Не тяните. Потому что в данном случае вот это затягивание приведет к тому, что какой-то конфликт назреет, он не нужен вообще, его нет, все друзья этого конфликта нет. А депутаты заставляют делать что-то. попросить можно. Кто у вас депутат? Не знаю. Потому что есть. Это работа наших депутатов. Майор, майор. Вы же выбирали, что я не знаю. Майор, я приезжаю. А вы за кого голосовали? Майор, я это то, что попросили. Они могут... На там і буде засіхати, Завтра я... надієш земельна комісія. Ви зриваєте земельну комісію чи як? Я не знаю. На 13-ту годину правуває і західка комісія може повністю вторую. І робоча група мало на той комісію. Це такий план роботи на сьогоднішній день. не праздный, какое остается мнение. С учетом того, что вы пишете в депутатам, как вот есть предложение, или же на основании ваших протоколов, ваших собраний, которые в общей все находятся в минской Вы же определитесь и все. То есть я хочу вас спросить. У вас не изменилось, чтобы вы нет, знаете, нет. что человек сейчас был депутат, да? Вот он там был, вот он сейчас говорит, давайте, чтобы уже были готовы какие-то пропозиции. А какие готовые пропозиции из вашего ведома? Это не мое. Если бы я пришел за свою квартиру отвечать, или как бы это я, да, я знаю, что за свою квартиру. А что касается, вас как это все бывает вещь. Но я вам хочу сказать одну вещь.